Reels экспромт. Я сегодня не знаю, о чем записывать. Злата сегодня у нас какая была веселая. Ох, я сегодня повеселилась. Это был, конечно, пи-пи-пи, нецензурные слова. Ладно, что я поделюсь с вами. Я начала французский опять учить лет 20 назад. Последняя была моя попытка. Тут даже письма остались, которые я писала когда-то. Вот. Интересно было так их перечитать. И книжечки лежат, а французский я учу по 15 минут в день в программке. Ну, радует то, что я отвечаю практически всегда правильно на вопросы. Столько лет прошло, но что-то помню. Решила потренировать свои мозги.